свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Иисус Господь. Амин. И Он здесь среди нас. И поздравляю каждого из вас с этим праздником. Сегодня у нас праздник, это День Благодарения, или как обычно мы его называем, праздник жатвы. Мы можем встать все вместе, пожалуйста. И я прочитаю Псалом 102, с 1 стиха. Благослови душа моя Господа, и вся внутренность моя святое имя Его. Благослови душа моя Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои, исцеляет все недуги твои, избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание твое, обновляется подобно орлу юность твоя. Аллилуйя! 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 Я сейчас прочитал. Написано «Благослови Господа», и как бы потом идут причины, почему тебе или же мне нужно благословлять и благодарить Господа. Библия говорит нам здесь, что Он прощает беззаконие, Он насыщает благами и так далее. Если в этом списке ты найдешь хоть одну, то, что к тебе именно касается, то есть я читаю еще раз, написано здесь. Он прощает беззакония твои, Он исцеляет, Он избавляет от могилы, Он венчает милостью и щедротами, насыщает благами, То есть вот, есть и защита, и обеспечение, и безопасность, и то. Если ты хоть одно найдешь уже, которое к тебе относится, у тебя есть уже причина, ради которой тебе стоит благодарить Господа. Аминь. Но я думаю, что тут собраны люди, для которых не только одно из них тут, почти что все, о чем здесь написано, к тебе относится и ко мне относится. Он прощает тебя. Он обновляет тебя. Он исцеляет тебя. Послушайте. И Он оберегает. Есть защита, которую Бог дает. Поэтому и у тебя, и у меня есть причины, почему нам нужно Богу сказать спасибо. Нам нужно это делать каждый день. Но здесь как-то особенным образом мы можем сказать: Господи, спасибо Тебе, что Ты милуешь меня. Люди казнят меня, но Ты, Бог, Ты милуешь меня. Враг поднимается против меня. Он поднимает все, что он может поднять, только чтобы уничтожить меня. Но Ты, Бог, защитник мой. Ты даешь мне безопасность. Ты окружаешь меня милостью. Сегодня я встал, и Твоя милость обновилась для меня. Поэтому у нас есть за что благодарить Бога. Аминь. Давайте прострем свои руки к небу. Призовем Его имя на этом месте. Прострем свои руки, просто благодари Его. И попроси, чтобы Он был здесь с тобой сегодня. И попроси, чтобы Он прикоснулся к тебе, и чтобы Он говорил к тебе сегодня. Аллилуйя, Господь Бог, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе, драгоценный Бог. Мы возвеличиваем Тебя на этом месте. Мы возвеличиваем Твое благое имя, Твое прекрасное имя. Господи Боже, мы говорим спасибо Тебе.
Наши сердца сегодня, Господи Боже, особенным образом наполнены благодарностью к Тебе. Господи, мы всем обязаны Тебе. Все, кем мы есть, чем мы являемся, это по Твоей милости и благости. Я прошу, Господь, благослови свой народ, благослови каждого на этом месте. Благослови каждую поместную церковь, благослови наших детей, которые, Боже, сегодня будут выступать. Пусть сегодня, Господь, на этом месте будет не просто праздник ради праздника, но мы, Господь Бог, радуемся пред Тобою. И пусть сегодня Твое Слово, которое будет также звучит, Господь, различным образом, через свидетельство, через сценку, Боже, все, что есть. Пусть каждый из нас выйдет отсюда, получив что-то от Господа и почувствовав прикосновение Святого Духа. Спасибо Тебе, Господь. Воздаем Тебе славу и честь. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. И мы все вместе будем славить нашего Господа. Аллилуйя. Пред Тобой здесь на коленях вновь все отдаю, все отдаю. Привлеки ближе, Господь, к себе, голоден я, жажду Тебя, преклоняюсь. Преклоняюсь Тебе. Пропитай Духом Своим меня, голоден я, жажду Тебя. Сердцем я слышать хочу Тебя, заговори со мною Ты. Преклоняюсь, преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Преклоняюсь, преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Мы преклоняемся пред Тобой, наш Бог. Драгоценный Дух Святой, словно ветер, наполняя нас сейчас, обновляя наш дух, наполняя нас, Дух Святой, прямо сейчас. Мы жаждем Твоего прикосновения, Бог, мы хотим приблизиться к Тебе. Словно ветер вдруг вдохнови мой дух, как хочешь Ты, Господь. Словно сильный шторм пробуди дух мой, как хочешь Ты, Господь. Словно ветер вдруг вдохнови мой дух, как хочешь Ты,
как хочешь ты, Господь. Словно сильный шторм, пробуди дух мой, как хочешь ты, Господь. Слава тебе, Господь. Поздравляю каждого из вас с праздником. Gloire à Dieu, nous disons bonne fête à chacun d'entre nous. И спасибо нашим гостям, которые здесь среди нас, Et nous remercions nos invités qui sont parmi nous aujourd'hui за то, что вы нашли время быть с нами сегодня. du fait que vous avez trouvé le temps d'être avec nous aujourd'hui. И сегодня праздник, День Благодарения. Aujourd'hui, c'est la fête de la moisson. Как все, что здесь происходило, мы могли увидеть, это то, что Бог делает. Et tout ce qui s'est passé aujourd'hui, on a pu voir ce que le Seigneur fait. Мы увидели, слышали свидетельства, Nous avons entendu des témoignages, мы увидели наших детей. nous avons vu nos enfants. И также сейчас пришло время для Слова Божьего. Maintenant est venu la parole, le temps de la parole du Seigneur. Давайте даже сидя помолимся немножко. Restons assis et nous allons prier. Господь Иисус, благодарим Тебя Seigneur Jésus, nous te remercions за Твое присутствие среди нас. pour ta présence parmi nous. Оживи свое Слово Fais à ce que ta parole soit vivante aujourd'hui. для того, чтобы каждый из нас, Pour que chacun d'entre nous он был благословлен. soit béni, Он получил то, что Ты приготовил для него. qu'il reçoit ce que tu as préparé pour lui. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Название сегодняшней темы, Le thème d'aujourd'hui, конечно, это все равно будет связано с праздником. bien sûr, c'est par rapport à la fête. Воспитывай в себе Éduque en toi могучую силу благодарности. la puissante force de remerciement. То есть сила в благодарности. Il y a une puissance dans le remerciement. Аминь. Amen. И, конечно, когда мы говорим о празднике жатвы, мы понимаем прекрасно, Bien sûr, quand nous parlons de la fête de la moisson, nous comprenons bien sûr. это то время, когда мы благодарим за то, что Бог совершил в нашей жизни. C'est le temps quand nous remercions le Seigneur de ce qu'il a accompli dans nos vies. И на самом деле Бог многое совершил. Bien sûr que le Seigneur a fait beaucoup de choses В dans nos плане vies. здоровья, защиты и так далее, и так далее. Du côté de la santé, la protection et dans d'autres domaines. И я понимаю также, что этот праздник, он связан, его духовный смысл также говорит нам о втором пришествии Иисуса Христа. Et je comprends que également cette fête a une destination qui est beaucoup plus spirituelle, qui est par rapport à la deuxième venue de notre Seigneur Jésus-Christ. Потому что есть жатва, Parce qu'il y a la moisson которую нужно собрать. qu'il faut récolter. И жатва это люди, Et la moisson, c'est des personnes. спасенные люди. C'est des personnes qui ont été sauvées. Аминь. Amen. И сегодня я буду говорить не в этом направлении, именно духовном, Aujourd'hui, je ne veux pas parler du contexte spirituel. именно о втором пришествии. Je parle de la deuxième venue de notre Seigneur Jésus. Но я хочу говорить о чем-то приземленном, к нам. Et je veux parler de ce qui nous concerne sur la terre. Именно о благодарности просто как такового. Et je vais parler du remerciement comme tel. Что это означает быть благодарным человеком? Qu'est-ce que signifie être reconnaissant? Благодарность – это высшая форма признательности за совершенное доброе дело. La reconnaissance, c'est la gratitude, c'est la reconnaissance de ce qui vous a été fait. То есть это высшая степень, когда мы осознаем то, что для нас было сделано, и мы благодарны, и мы признательны.
C'est Ça une aide. forme supérieure de la gratitude quand nous savons que quelque chose qui nous a été fait et nous sommes reconnaissants envers de la personne qui nous a donné ce service. И в христианстве, когда мы говорим о благодарности, Dans le christianisme, quand nous parlons de la reconnaissance, мы не говорим о нем как о каком-то качестве, которое у человека есть. nous ne parlons pas comme une vertu qu'une personne en a. В христианстве, если мы читаем внимательно, Dans le christianisme, quand nous lisons de façon attentive, благодарность это как долг. la reconnaissance, c'est comme une dette. Это то, что тебе Бог говорит, ты должен быть благодарным. Et c'est ce que le Seigneur te dit, que tu dois être reconnaissant, tu Это dois не потому, что я manifester. такой хороший человек, C'est pas parce que je suis une bonne personne, но потому что Бог хочет, чтобы ты был благодарным. parce que le Seigneur veut que je sois reconnaissant. Поэтому это также решение твоего и моего сердца. Et c'est également la résolution de ton cœur et de mon cœur, Быть благодарными. d'être reconnaissant. То есть быть послушными тому, что Бог от меня ожидает. C'est-à-dire faire ce que le Seigneur attend de moi. Аминь. Amen. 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 Но я начну с другой, с противоположной стороны. Et je veux commencer de l'autre côté. Если благодарность это будет признательность за то, что совершается, L'attitude de ce qui vous a été fait, то неблагодарность l'ingratitude, это когда мы это не осознаем c'est quand nous ne reconnaissons pas, и когда мы не делаем того, что Бог от нас ожидает. quand nous ne faisons pas ce que le Seigneur attend de nous. Поэтому я немножко поговорю о неблагодарности. Voilà pourquoi je vais un peu parler de l'ingratitude. Однажды Иисус Христос, Un jour, Jésus-Christ, это написано в Евангелии от Луки, 19 глава, c'est dans l'évangile de Luc, le chapitre 19, и написано, что Он приблизился к спуску с горы Илионской. et c'est écrit, et lorsque de la descente de la montagne des Oliviers, Иисус спускался, и были ученики и люди. et le Seigneur descendait, il y avait ses disciples et des personnes, И люди начали прославлять Его. et les gens ont commencé à donner des éloges, à l'adorer. И они говорили, благословен Царь, грядущий во имя Господне. Ils disaient, sois béni, Потому что они увидели чудеса. parce qu'ils ont vu des miracles. Но там были люди другие. Mais il y avait aussi d'autres personnes, Это фарисеи, ce sont des pharisiens. которые запрещали. То есть они запрещали. Ils les И они interdisaient. говорили, учитель, запрети, зачем они так делают? Il dit, Seigneur, interdit, pourquoi ils font cela? И он сказал такие слова, такую фразу. Il a dit cette phrase, Если они умолкнут, si les gens se taisent, то камни возопьют. les pierres vont crier. Аминь. Amen. Если они умолкнут, то камни возопьют. S'ils se taisent, les pierres crieront. Другими словами, это самая высшая степень то есть, возмущения. Другими словами. Ça veut dire que c'est une étape qui montre qu'ils n'étaient pas contents de cela. Если люди будут молчать, то камни будут петь. Другими словами, невозможно увидев чудеса и молчать об этом. Et ça, si les gens se taisent, les pierres vont crier. Ça veut dire que ce n'est pas possible de voir un miracle et de ne rien dire. Все равно, кто пережил настоящее чудо, он об этом будет говорить. Et celui qui a reçu un miracle, il va parler de cela, il va témoigner. Поэтому из этого стиха я понимаю прекрасно, что мы не можем De cette parole, nous ne pouvons pas не благодарить remercier le Seigneur за то, что Он делает. de ce qu'il fait. Неблагодарность L'ingratitude, в Библии является также признаком dans la Bible, c'est un signe конца света. de la fin des temps. Написано в 2 Тимофея 3 главу. Dans l'épître de Timothée 2, 3, 3 глава, 2 Тимофея 3 глава, с 1 стиха я читаю. 2 Timothée 3, 3e chapitre, du premier verset au 5e. Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие. Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, Ибо люди будут самолюбивы, car les hommes seront égoïstes, сребролюбивы, amis de l'argent, горды, fanfarons, надменные, hautains, злоречивые, blasphémateurs, родителям непокорны, rebelles à leurs parents, неблагодарны, ingrats, нечестивые, irréligieux, недружелюбные. insensibles. И в 5 стихе написано,
Et dans le 5e verset, il est écrit, taковых удаляйся даже. ayant l'apparence de la piété, il faut s'éloigner de ces hommes-là. То есть неблагодарность Ça veut dire que l'ingratitude, это один из признаков, что мы живем в последнее время. c'est un des signes qui nous montre que nous vivons dans les derniers temps. Мы видим это умножается и умножается. Nous voyons que cela se multiplie et ça se multiplie. И Библия даже советует. Et la Bible nous conseille, Только подумайте, et c'est un peu de penser seulement, апостол Павел пишет Тимофею. l'apôtre Paul écrit à Timothée, Он говорит, удаляйся от таковых людей. il dit éloigne-toi de ce type de personnes. Удаляйся от тех, которые неблагодарные даже. Éloigne-toi de ceux qui sont ingrats. Оказывается, что для Бога это важно. Et ça veut dire que pour Dieu, c'est très important. Когда мы благодарны. Quand nous sommes reconnaissants, quand nous manifestons notre gratitude. Amen. Amen. Я просто многие вещи не развиваю сильно из-за времени. Et Я просто il y a показываю beaucoup de по choses que je ne пунктам. peux pas dire parce qu'on est un peu limité par le temps, mais je montre un peu les points. Другой пункт я хочу показать неблагодарность. Un autre point, je veux montrer l'ingratitude. Это я называю так лжесмирение. Et moi, je l'appelle comme une fausse humiliation. Почему человеку бывает так трудно благодарить? Pourquoi il arrive qu'il est difficile pour une personne de remercier une autre personne? Потому что человек не хочет быть себя обязанным никому. Parce que la personne ne veut pas être redevable à une autre personne. Он не хочет быть обязанным. Il ne veut pas être redevable. Неблагодарные люди, как правило, Les ingrats, comme d'habitude, они не любят ils никого n'aiment ни о чем просить. pas demander de l'aide chez les autres. Они не любят. Ils n'aiment pas. Потому что они понимают, что если я прошу, и если ты для меня делаешь, то, скорее всего, это будет нормально сказать спасибо тебе. Et parce qu'ils comprennent que si je te demande et que tu fais quelque chose pour moi, c'est normal de dire merci pour ce que tu as fait. Но сказав тебе спасибо, En te disant merci, это как если я признаю, что ты что сделал для меня. c'est comme si je reconnais que tu as fait quelque chose pour moi. То есть, и эти люди, они прячутся, как бы, что я смиренный. Et ces gens se cachent comme si je suis humble. Не надо, Non, ça ne sert pas, ça ne sert pas. Просто у человека таится неблагодарность. Seulement dans la personne se cache l'ingratitude. И который завуалирован Et qui voile, таким образом, что мне ничего не надо, не так. То есть моя хата с края. de cette façon, c'est comme s'il montre je n'ai pas besoin de quelque chose, ma maison c'est la dernière. Я самодостаточен. Et j'ai tout en moi, j'ai tout ce qu'il me faut. Мне никто не нужен. Je n'ai pas besoin de quelqu'un d'autre. Это грех. Et ça, c'est un péché. Один из русских Un историков, так скажем, des historiens russes, это Ключевский il s'appelle Khrouchtchevski, Василий Йосипович. Он сказал такие слова. il a dit ces paroles. Кто не любит просить, Qui n'aime pas demander, тот не любит обязываться, celui-là n'aime pas s'engager, то есть боится быть благодарным. c'est-à-dire craint d'être reconnaissant. Повторяю, Je répète, кто не любит просить, qui n'aime pas demander, тот не любит обязываться. celui-là n'aime pas s'engager, То есть он боится быть благодарным. c'est-à-dire il craint d'être reconnaissant. Потому что если ты просишь, Parce que si tu demandes, каким-то образом ты показываешь, что у тебя чего-то нету, которого у нее есть. une autre façon, tu montres quand même que tu n'as pas cela et l'autre personne que tu demandes en a. И как-то по-нормальному надо же будет как-то сказать спасибо тебе, что ты мне помог. Et de cette façon, du fait que la personne t'a aidé, tu finiras par lui dire merci parce que tu m'as aidé. А не хочется, Et il ne veut pas le faire. потому что мне, моя позиция, мое эго не позволяет. Parce que mon ego, ma position ne me permet pas de dire à une personne merci. Поэтому некоторые люди страдают, Voilà pourquoi il y a d'autres personnes qui остаются в souffrent, своих трудностях. qui restent dans leurs difficultés. Не потому что некому им помочь, C'est pas parce qu'il n'y a personne pour les aider. но их лжесмирение Parce que leur fausse humilité, является причиной их же собственных проблем. c'est l'origine de leurs problèmes. Они там и остаются. Et ils restent dans ces problèmes. Amen. Amen.
Гордость. L'orgueil. Они очень сильно связаны с тем, что я говорил только что. Но гордость, L'orgueil est rattaché à ce que je viens de parler. но есть немножко маленькое отличие. L'orgueil, il y a une petite différence. Потому что гордый человек, Une personne orgueilleuse, он либо думает, soit il pense что он сам всего добился, que lui, il a atteint tout ce qu'il faut atteindre, либо что soit он всего достоин. il pense que il mérite tout. Или, то есть он думает, что он сам всего добился, поэтому мне... Il pense comme si tout ce qu'il a eu, il a fait par ses forces. Или он думает, что все вы мне обязаны. Ou bien il pense que vous tous, vous me devez. И это гордость. Et ça, c'est l'orgueil. И этот человек не хочет, так как он думает, что все ему должны, но как же ему так умолять себя, чтобы попросить? Et cette personne pense que comme tout le monde le doit, comment il peut simuler pour demander de l'aide à une autre personne? Еще просить, так скажем, еще одно, но потом после этого надо же сказать спасибо. Excusez-moi, encore une chose. Après cela, il faut encore dire merci. А моя гордость, Et mon orgueil, моя позиция, ma position, мое высокомерие le fait que je suis très orgueilleux, не позволяет мне сказать кому-то спасибо. ne me le permet pas de dire à quelqu'un merci. Послушай, ты можешь быть директором, нет разницы. Écoute, tu peux être le directeur, il n'y a pas une différence. И ты по дороге едешь, Et que tu es sur le chemin, и тебя колесо пробил. et que tu as eu une crevaison, И там проезжает фермер. et il y a un fermier qui passe. Или просто какой-то человек, который, он ничего, но у него есть то, что нужно себе помочь себе. Et peut-être c'est une personne qui passe, qui n'a rien, mais il a quelque chose qui peut t'aider. У него есть все, что нужно, чтобы помочь себе поменять колесо. Il a tous les outils pour t'aider à changer le pneu qui est crevé. Ты крутой, да, но ты не знаешь, с какой стороны ключ, брат. Oui, tu es directeur, mais tu ne sais pas de quelle façon utiliser les outils. А он, который не твоего уровня, не твоего, так скажем, менталитета или достоинства, Et lui qui n'a pas ton niveau, qui n'a pas ta mentalité, он знает, с какой стороны ключ, брат. il sait de quelle façon utiliser les outils. И он может помочь себе. Et il peut t'aider. Гордый человек, он сам себя обрекает на проблемы. Un orgueilleux, lui-même, il fait à ce que les problèmes le surprennent. Гордый человек – это неблагодарный человек. Une personne orgueilleuse est une personne ingrate. И Псалом 9, 25 написано. Le psaume 10, 25 en français. В надмении своем нечестивый пренебрегает Господа. Не взыщет. Во всех помыслах его нет Бога. О чем это говорит нам? De quoi cela parle? То есть в своем надмении, в своем высокомерии Du fait qu'il est orgueilleux, он пренебрегает Господа. То есть я сам себе хозяин, я сам Бог своей жизни. et la personne se dit que j'ai pas besoin de Dieu, je suis moi-même le Dieu, le propriétaire de ma vie. И своим поведением, Et de cette manière de se comporter, или то, как он поступает, ou bien de la manière comment il agit, он как бы говорит, Бога нету, я сам Бог своей жизни. c'est comme s'il montre que Dieu n'existe pas, moi-même je suis le Dieu de ma vie. Нету Бога. Il n'y a pas Dieu. Некоторые умудряются даже это как озвучивать, Il y a d'autres personnes qui le disent, кто мне Бог. qui pour moi Dieu. Но другие же просто своими поступками, Mais d'autres, on le voit par rapport à leur они agissement. не говорят, Ils ne le disent но pas. действия говорят громче, чем если бы они сказали об этом. Leur agissement parle plus fort comme si s'ils pouvaient le déclarer. Нету Бога. Il n'y a pas Dieu. Это ужас. Поэтому люди, которые надменные, гордые, Voilà pourquoi des personnes qui sont orgueilleuses, они неблагодарны. ils ne sont pas reconnaissants, ils sont ingrats. И еще одна грань неблагодарности. Il y a encore un autre côté de l'ingratitude. Это мы сильно можем это не заметить, это наша монотонная жизнь. Et peut-être on ne peut pas le remarquer, mais c'est notre vie monotone. То есть обыденности в повседневной жизни.
notre vie journalière d'habitude comme nous vivons. Naskолько мы привыкли жить то, как мы живем, все то же самое, одно и то же. Nous sommes tellement habitués à la manière dont nous vivons, c'est toujours la même chose. Что мы даже не успеваем замечать даже маленькие, Parfois, on n'arrive pas à remarquer некоторые вещи, которые могут происходить в нашей жизни, les petites choses qui peuvent arriver dans notre vie, из-за которых стоило бы поблагодарить Бога. pour lesquelles il fallait dire merci ou bien remercier le Seigneur. Но так как мы поглощены Comme nous sommes englobés dans notre vie монотонностью, monotone, то мы не замечаем, et nous ne remarquons pas что даже на улице, que même dans la rue, что есть деревья. qu'il y a même les arbres dans la rue. Мы не замечаем, Nous ne remarquons pas что во дворе есть цветы. que dans la cour, il y a des fleurs. А Библия говорит нам, La Bible nous déclare, все творение это Бог сотворил. et tout ce que nous voyons, c'est le Seigneur qui a créé. То есть можно было бы даже благодарить Бога за то, что есть цветы, Donc on pouvait même remercier le Seigneur du fait qu'il y a des fleurs, есть листья, qu'il y a les arbres, есть деревья, qu'il y a les arbres, есть птички, которые поют. qu'il y a des oiseaux qui chantent. Но наша монотонность Mais notre monotonie не позволяет нам это видеть. Мы даже это уже не ne замечаем. nous permet pas de le voir et nous ne pouvons même pas le remarquer. Аминь. Amen. Заметь вокруг себя. Remarque autour de toi, Выходи, посмотри. sors, regarde, Есть небо. tu vas voir qu'il y a le ciel. Дыши глубже. Et c'est un peu de respirer en profondeur. Дыши и вдохни. Respire et expire Есть жизнь. qu'il y a la vie. Благодари за это Богу. Remercie le Seigneur pour cela. Аминь. Amen. Также еще один пункт. Il y a encore un point. Непрошение. La Не- pers- le Непрошение. non-pardon. Почему? Pourquoi? Потому что это также скрыто. Непрошение не позволяет нам быть благодарны по отношению к тем людям, к которым мы обижены. Et le fait qu'on n'a pas pardonné d'autres personnes, ça ferme que nous ne pouvons pas être reconnaissants ou bien remercier les personnes pour qui on nous a fait du bien parce que nous avons eu des disputes avec eux. Если я обижен на кого-то, я имею внутри себя обиду, серьезно, Et si à l'intérieur de moi, je suis fâché contre une personne, я могу, допустим, утаить чем-то это, замаскировать это, je peux замаскировать. masquer cela. Но если ты мне сделаешь добро, Et si toi, tu me fais du bien, мне будет очень трудно il me sera très difficile из-за этого непрощения, которое внутри меня, du fait que je ne t'ai pas pardonné qui est à l'intérieur даже de moi, осознать это добро, которое de ты мне сделал. reconnaître même le bien que tu as fait pour И moi. еще тем более сказать себе спасибо. Et encore plus te dire merci. Поэтому непрощение также является одним из причин, почему люди неблагодарны. Voilà pourquoi le fait de ne pas pardonner les gens est également une des choses qui font que les gens ne sont pas reconnaissants. Конечно, есть много вещей, которые можно говорить. Voilà, et bien sûr qu'il y a beaucoup de choses qu'on peut parler. Но я хочу сказать о последствиях Je vais parler des conséquences неблагодарности. de l'ingratitude. Потому что Библия говорит об этом очень ясно. La Bible le dit de façon claire. Если мы откроем с вами Римлянам, Et si nous ouvrons avec vous le livre de Romains, первую главу, 21 стих, le premier chapitre, le verset 21, написано такие слова. et il est écrit les paroles, Римлянам 1, 21. Romains 1, 21, Что там это такая очень интересная глава. là-bas c'est un chapitre intéressant. Смотрите, с 20 стиха читаю. Et je lis à partir du le 21e verset. 20, 20 Le стиха 20. читаю. Ибо невидимая его, вечная сила его и божества. От создания мира через рассматривание творений видимы, так что они безответны. Это фактически то, что я сказал. То есть, когда мы рассматриваем творение Божие, когда мы рассматриваем все, что вокруг нас, Et quand nous regardons la création de Dieu, quand nous regardons деревья, tout ce qui est autour de что nous, мы les видим, arbres, tout они cela, нам проповедуют о Боге, они нам свидетельствуют, что есть Творец et всего nous этого. témoignent qu'il y a de ce que nous voyons.
И 21 стих написано. Le verset 21 écrit, Потом сейчас я говорю о последствиях là je parle des conséquences неблагодарности. de l'ingratitude. Написано здесь. Но как они, познавшие Бога, Ici c'est écrit, puisque ayant connu Dieu, не прославили Его ils ne l'ont point glorifié как Бога. comme Dieu И не возблагодарили, et ne lui ont point rendu grâce. но осуетились в умствованиях своих Ils se sont égarés dans leurs pensées и омрачилось несмысленное их сердце. et leur cœur sans intelligence a plongé dans les ténèbres. Знаете, неблагодарность иногда объясняет причину такой деградации, которую мы замечаем. Parfois, l'ingratitude nous montre que c'est la raison pour laquelle il y a une dégradation de ce que nous voyons. Написано, что люди, они познавшие Бога, они познали Бога, Tu vois que les gens qui ont connu le Seigneur, они не возблагодарили. ils n'ont pas remercié le Seigneur, ils n'ont pas manifesté leur gratitude. Это не люди, которые не знали Бога. Ce n'est pas des personnes qui ne connaissent pas Dieu. Это как христиане, как, нет разницы. Они вот познали Бога. C'est comme des chrétiens, il n'y a pas une différence, ils connaissent Dieu. Но они не возблагодарили. Mais ils n'ont pas remercié le Seigneur. И тут есть маленькое написано, что они не прославили Его как Бога. Ici, il est écrit, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu И не поблагодарили, не et ne возблагодарили. lui ont point rendu grâce. Это ужас. C'est catastrophique. Иногда, Parfois, я не говорю всегда, je ne dis pas tout le temps, иногда, когда мы видим кончину человека, parfois quand nous voyons la fin d'une personne, когда мы читаем Библию внимательно, quand nous lisons attentivement la Bible, люди Божьи умирали les hommes de Dieu mouraient, в здравии. euh, В ils avaient leur intelligence en eux avant de mourir. в здравом уме. Ils avaient leur Тут intelligence. написано, что из-за того, что они поблагодарили, а им омрачилось. Et ici, il s'écrit, ils ne l'ont point glorifié de cette façon-là, ils sont plongés Они осуетились в умствованиях своих, и омрачилось их сердце. et on dit que leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Это опасно, Et c'est très dangereux. потому что они потом доходят до безумства. Parce que ces personnes deviennent à un point où c'est insensé. Как написано в Псалме 13, первым стихом. Comme c'est écrit dans le psaume, en français, c'est le psaume 14. 13:1 написано, сказал безумец в сердце своем, нет Бога. C'est écrit, l'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Они доходят до безумства. Ils arrivent juste à fait qu'ils deviennent insensés. Сколько мы с вами не встречаем иногда людей. Combien de fois avec vous, on n'a pas rencontré des gens, Ты понимаешь, он был христианином, tu comprends qu'il était avant chrétien. рожденный свыше, C'est quelqu'un qui a donné sa vie à Jésus. жил с Богом. Il vivait avec Dieu. Потом ты с ним говоришь, Et après, tu parles avec lui. ты говоришь, стоп, я не пойму, Stop, je ne comprends pas. что произошло с тобой. Qu'est-ce qui s'est passé avec toi? Он такую вещь тебе говорит, такую, извините, такое слово, чушь. Я просто не могу про другое слово. Просто Il commence à te dire, tu veux des choses qui n'ont pas de sens. Je n'ai même pas des mots pour le décrire. ты же был рожден свыше. Mais toi, là, tu as donné ta vie à Jésus. Ты же молился. Tu priais. Ты же этому Богу, ты же к нему обращался. Tu priais ce Dieu. Что же Mais случилось? qu'est-ce qui s'est passé avec toi? Помрачение. Les ténèbres. Потому что Pourquoi? он не возблагодарил Бога, и он не прославил Бога как Бога. Parce qu'ils n'ont pas remercié le Seigneur, parce qu'ils n'ont pas glorifié comme Dieu. Это важно. C'est très important. Одна африканская пословица говорит следующее. Un proverbe africain déclare Неблагодарность que l'ingratitude, рано или поздно tôt ou tard, убивает своего хозяина. finit par tuer son maître. Неблагодарность L'ingratitude, рано или поздно tôt ou tard, убивает своего хозяина. finit par tuer son maître. Другими словами, D'autres mots, твоя неблагодарность, ton ingratitude, моя неблагодарность mon ingratitude, может послужить тем, что потом меня опять утопит. peut utiliser cela pour me plonger. Это очень плохой слуга, да? Правильно? Это плохой слуга. C'est un mauvais serviteur. Он потом оберется против тебя или Et против меня. après, il va se retourner contre toi.
Amen. Amen. Будь благодарным человеком. Sois une personne qui manifeste la gratitude. Будь благодарным человеком. Sois une personne reconnaissante. 1 Фессалоникийцам, 5 глава, Le 1er Thessaloniciens 5, стих 18 написано. 1 5, Фессалоникийц, 5, 18. За все благодарите. 1 Thessaloniciens 1 Thessaloniciens, 5, 18. За все благодарите. remerciez le Seigneur pour tout. Ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе. Et c'est ça la volonté de Dieu en vous pour Jésus. Мы хотим знать, в чем твоя воля, Господи Божий. Nous voulons connaître ta volonté, Seigneur. В чем воля твоя? Quelle est ta volonté? Библия говорит, за все La Bible dit de tout, благодарите. remercier. Скажешь, пастор, я согласен благодарить за хорошие вещи. Oui, pasteur, je dis, je comprends qu'il faut remercier pour de bonnes choses. А когда что-то плохое со мной случается, Mais как? quand il y a quelque chose de mauvais qui m'arrive, Как благодарить? comment remercier? Я благодарю Бога не за то, что это со мной случилось. Je ne remercie pas le Seigneur parce que ceci m'est arrivé. Я благодарю за то, что Бог хранит меня, Je remercie le Seigneur parce que le Seigneur me protège и у него есть выход для меня из этой ситуации. et il a une sortie pour moi dans cette situation. Амен. Amen. За все благодарите. Remerciez le Seigneur pour tout. За все благодарите. Remerciez le Такова Seigneur pour tout. о вас воля Божья. C'est ça la volonté de Dieu pour vous. Оказывается, воля Божья, чтобы ты был благодарным человеком. Ça veut dire que la volonté de Dieu est que toi tu sois une personne qui est une personne reconnaissante. Чтобы я тоже был благодарным Pour человеком. que je sois aussi une personne reconnaissante. Чтобы мы были благодарным Que человеком. nous soyons Благодарными tous людьми. des personnes qui sommes А reconnaissantes. мы думаем, что воля Божья, это чтобы я поехал, стал там великим проповедником, великим миссионером. Et nous pensons que la volonté de Dieu, c'est pour que nous devenions un grand missionnaire ou bien un grand prédicateur. Бог знает, Le Seigneur sait, что если ты или я, toi et moi, мы не будем благодарны сейчас здесь, nous ne serons pas reconnaissants ici нам не видит великую миссию. et nous n'allons pas voir la mission, la grande mission que nous pensions. Потому что мы захотим присваивать эту славу себе. Parce que nous allons prendre cette gloire pour soi-même. Амин. Amen. Итак, так как благодарность нужна, Voilà pourquoi on a besoin de remerciements. каким образом мы можем благодарить Бога? Comment nous pouvons remercier le Seigneur? Я очень быстро пройду. Je vais passer rapidement. Первое, 1. это через наши уста. Nous pouvons le faire à travers notre bouche, après à travers nos déclarations. Амин, через уста. À То travers, есть, это слова, которые ты говоришь. ce sont des paroles que tu prononces. Как мы говорим обычно, слава Богу, Comme nous спасибо disons, Богу. gloire То à есть, Dieu, merci Seigneur. когда я могу говорить, Боже, благодарю за то, то есть, когда ты можешь говорить Богу. Quand je peux dire au Seigneur merci pour ça, pour cela, quand toi tu peux parler à Dieu. Мы также можем, допустим, этот пример можно сказать, что это когда эти прокаженные, да, если вы читали 10 прокаженные в Библии. Et on peut parler de cet exemple comme les 10 lépreux qui sont dans la Bible. То есть написано, что один вернулся и сказал, то есть, Et il y a un поблагодарил. qui a remercié le Seigneur. То есть, когда ты можешь говорить. Quand toi Второй, tu peux parler. 2. ну, это тоже как, ну, тоже уста. И Второй c'est- момент за уста, C'est aussi la manière de déclarer. когда ты ну, благодаришь в молитве. Et quand tu remercies dans la Когда prière. ты молишься, но ты благодаришь. Quand tu pries et tu remercies. Как Павел говорит, что непрестанно благодарю Господа за вас, вспоминая вас в молитвах моих. То есть, Et comme Pavel dit que de cette façon, je continue toujours à remercier le Seigneur et de penser à vous dans mes prières. или же когда мы поем ему через псалмы, Ou bien quand nous le chantons à travers les psaumes, гимны, dans les hymnes, нет разницы, когда мы играем на инструментах. То есть, quand все, nous что jouons sur un касается instrument, инструмент, пение, но когда мы именно это адресовано Богу. et quand tout ce qui est instrument, le chant est adressé au Seigneur. Также через наше свидетельство Et aussi à travers notre témoignage об Иисусе. de Jésus. Смотрим Лука 2:38. Nous pouvons lire le livre, l'évangile de Luc 17, Лука 2, Luc 2, 38. 38e verset. Написано, и она Et в то время, подошедши, славила Господа и говорила о нем Et en ce temps, elle est venue, elle a parlé de Jésus, всем ожидающим избавления в Иерусалиме. tout ce qui était en attente à Jérusalem. То есть, она славила Господа и говорила о нем. Et elle a célébré le Seigneur, elle a parlé de lui. Когда ты говоришь о Боге Quand- кому-то, Tu témoignes de Dieu à quelqu'un d'autre,
Ty także этим выражаешь благодарность, потому что ты понимаешь, что он делал в твоей жизни De уже. cette façon, tu montes aussi tes remerciements envers le Seigneur parce que tu comprends ce qu'il a fait dans ta vie. Аминь. Amen. Второй момент, через наши поступки. Deuxième moment, c'est à travers de nos agissements. То есть наши поступки, Nous avons nos agissements которые могут говорить или же свидетельствовать, что мы хотим Богу сказать спасибо. qui peuvent montrer ou bien témoigner que nous voulons remercier le Seigneur. Допустим, Петр, разговор Петра с Иисусом Христом. C'est par exemple la conversation entre Pierre et Jésus-Christ. И Иисус говорит, любишь ты меня? Et Петр. Jésus lui demande, est-ce que tu m'aimes? Он говорит, да, люблю тебя. Il dit, oui, je t'aime. Хорошо, ты меня любишь, тогда иди паси овец моих. Il dit, ok, si tu m'aimes, va t'occuper de mes brebis. То есть это действия, которые показывают, C'est un acte qui что montre ты благодарен за эту любовь, которую что Бог тебя любит, ты его любишь, я люблю тебя, я буду делать то, что ты меня попросишь делать. Ça veut dire que c'est un acte qui montre le remerciement du fait que j'aime le Seigneur, tu m'as demandé de le faire, je t'aime, je veux le faire. Второй момент благодарности, Deuxième moment de remerciement, когда quand из-за твоих поступки люди благодарят Бога. et c'est quand les personnes par rapport à tes agissements, ils remercient le Seigneur. Например, у нас социальное служение есть. Par exemple, nous avons un ministère social. Мы с вами здесь посмотрели, Nous avons показали. regardé, on a vu. Вот. Люди там, то, что мы с вами собрали здесь, Les gens là-bas, le fait que nous sommes ensemble ici, то, что мы купили, le fait que nous avons acheté, они говорят Богу, спасибо, что мы зимой не будем мерзнуть. et ils vont remercier le Seigneur parce que ils ont eu quelque chose qu'il faut, les habits qu'il faut mettre comme ça, ils n'auront pas froid. l'hiver. Спасибо, есть карандаши, есть ручки, есть тетрадки, все, ребенок может пойти в школу. Ils remercient le Seigneur parce que l'enfant a le cahier, a les outils pour aller à l'école. То есть, твои поступки побудили в ком-то благодарность Богу. Et ça veut dire que tes agissements ont touché quelqu'un qui remercie le Seigneur du fait de ce que tu as fait. Аминь. Amen. И также, когда мы Богу можем Et aussi, quand nous pouvons благодарить remercier le Seigneur через наши даяния, как мы au говорим. travers de nos dons. В Библии мы видим именно сам даже праздник жатвы. Et nous regardons même dans la Bible la fête elle-même, La fête de la moisson. la fête de la moisson. Люди собирали урожай свой. Et les gens ramassaient leur récolte. И какую-то часть урожая они приносили в храм. То есть они Une partie de la moisson, ils amenaient ça. приносили то, что им как получено, и приносили как бы Бог, вот наша благодарность Ils тебе. amenaient au temple ce qu'ils avaient récolté pour dire au Seigneur, voici nos remerciements du fait que tu nous as bénis. То есть что-то конкретное. On amenait quelque chose de concret. Аминь. Amen. Это важно. Et c'est très important. И последнее, как мы благодарим Бога, Et dernièrement, comment nous remercions le Seigneur? написано Псалом 55, 14. Psalm 55, 57, 14. le verset 14. Написано такие слова. «Ибо ты избавил душу мою от смерти, да и ноги мои от преткновений, чтобы я ходил пред лицом Божьим во свете живых». О чем речь идет? То есть третье, как мы благодарим Бога, Troisièmement, comment nous remercions le Seigneur? когда мы начинаем жить посвященную Богу. Quand nous commençons à avoir une vie sacrée. Написано здесь, что ты избавил меня, ты меня сделал то, для чего? Чтобы я теперь Ici, c'est écrit que tu m'as mis de côté parce que pour que moi, я мог теперь жить таким образом. je puisse maintenant vivre de cette façon qui t'est agréable. Чтобы я ходил пред лицом Божьим. Que je marche devant la face du Seigneur. Это также благодарность Богу за то, что Он сделал. То есть ты меня избавил, теперь я буду ходить перед тобою. Ça veut dire que c'est comme si tu m'as sauvé, maintenant je vais marcher devant toi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, как написано, за все благодарите. comme c'est écrit, de tout nous devons remercier le Seigneur. Давайте будем такими людьми, Soyons ces gens de personnes которые не страдают неблагодарностью. qui ne souffrent pas de la reconnaissance. Нужно благодарить за все благодарите. Nous devons remercier le Seigneur de tout. Никогда не будь таким человеком, Ne sois pas une personne
который думает, что тебе обязаны что-то. qui pensent que les gens te doivent. Никто, Библия говорит, что никто ничего не должен, кроме взаимной любви. La Bible déclare que personne ne te doit quoi que ce soit, sauf l'amour qui est mutuel. Но когда человек тебе хоть что-то маленькое делает, Mais si quelqu'un te fait quelque chose, même d'un tout petit peu, даже если это твой сын тебе делает, même si c'est ton fils qui le fait pour toi, даже если это твоя мама, твой папа, нет разницы, кто делает, même si c'est ta mère, même si c'est ton père, il n'y a pas la différence de celui qui va le будь faire. благодарным. Sois reconnaissant. Говори спасибо. Dis merci. Говори спасибо. Dis merci. Потому что человек не был обязан. Parce que la personne n'est pas obligée. Ты можешь говорить, если это родители, они же мои родители, они же обязаны. Tu penses que parce que ce sont les parents, bon, mes parents sont obligés. Да, говорит, они обязаны, да. Oui, quelque part, ils sont obligés. Потому что твои родители. Parce que ce sont tes parents. Но от понимания обязанности до совершения действия, Mais de la compréhension de l'obligation et de faire l'acte, он решился, что таки сделать это. il a pris quand même la décision d'accomplir cet acte. Вот даже вот этот момент нужно благодарить Ce moment-là, за момент, который он не просто знает, что я должен, но он перешел от я должен до я делаю. c'est pas seulement qu'il sait qu'il doit, mais il est passé de ce que je dois et il a fait. Amen. Amen. Благодари. Remercie. Неблагодарность, как говорит африканская пословица, L'ingratitude, comme le dit le proverbe africain, это очень плохой слуга. c'est un mauvais serviteur. Он убивает своего хозяина. Il tue son maître. Он убивает своего хозяина. Il tue son maître. И мы живем в таком мире, Et nous vivons dans un monde где больше и больше мы видим людей, là où nous voyons de plus en plus которые неблагодарны. des personnes qui sont ingrates. Но мы да не будем таковыми. Давайте встанем. Nous n'allons pas être comme ces personnes, mettons-nous debout. Аминь. Amen. Давайте просто немножко просто помолись Господу. On va prier le Seigneur. Сам просто помолись Богу. Toi-même, prie le Seigneur. Если есть, ты заметил, какие-то вещи в твоем сердце есть, просто ты можешь покаяться перед Богом. S'il y a ces choses que tu as remarquées dans ton cœur, tu peux juste demander pardon au Seigneur. И Бог простит тебя. Et le Seigneur va te pardonner. Он помилует тебя. Et il va te montrer sa bonté. Аллилуйя, Господь, мы говорим спасибо Тебе за то, что Ты среди нас. Мы говорим спасибо за Твое Слово. Господь, Ты проговорил к каждому из нас. И Ты говоришь в Своем Слове: за все благодарите. Господь, мы плоти. И в нас есть гордыня, есть высокомерие, есть бунт, есть множество вещей, которые мешают нам быть благодарными людьми. Или же мешают нам просить о помощи, чтобы впоследствии не возблагодарить. Прости нас, Господи Боже. Дух Святой, помоги каждому из нас на этом месте осознать этот момент. И помоги нам, Господи Боже, быть благодарными людьми. Ибо Ты говоришь: за все благодарите. В благодарности есть сила. В благодарении есть сила. В благодарении есть сила. Спасибо Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Послушайте, Écoutez, никому из нас здесь, personne d'entre nous ici, если истина si c'est vraiment la vérité, не нравится, когда ему говорят спасибо. qui n'aime pas qu'on lui dise merci. Иногда мы говорим: не стоит. Parfois on dit non, ça ne sert pas. Потому что это просто воспитание. Parce que c'est juste l'éducation que nous avons Не reçue. надо, не стоит. Non, ça ne sert pas. Но в сердце, Mais dans le cœur, если он не скажет спасибо, мы скажем: надо же такое, а? s'il n'a pas dit merci, tu allais dire ah, voilà comment il a fait. Хотя мы скажем так: не надо, Voilà не надо pourquoi on donne спасибо. l'impression non, pas besoin. Это так, это натура. Почему ты C'est думаешь, la что nature. Pourquoi tu тебе penses хорошо, que когда toi- тебе говорят спасибо, а кому-то нехорошо, когда Pourquoi tu тебе penses que скажут c'est bon спасибо? pour toi quand on te dit merci et pour l'autre c'est pas bon pour lui? Пусть Бог нас всех благословит. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Amen. Amen. Пожалуйста, присаживайтесь, пожалуйста.
свой путь мне явил. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.